вкусного всем. Осьминог в печи. Так переводится название этого популярного и очень вкусного блюда хорватской славянской кухни. Довольно необычный способ запекания в собственном соку порадует и удивит вас. Перенесет на солнечный берег Хорватии, за которым я, кстати, скучаю. Это прекрасная страна, очень вкусная и самобытная кухня, в которой переплелись славянские традиции и средиземноморские продукты столетия назад это блюдо готовили в дровяной печи, мы приготовим его в духовом шкафу, который необходимо заранее прогреть. Кроме непосредственно осьминога, в этом блюде основным компонентом является картофель. Остальные овощи из обязательных чеснок и лук, из необязательных помидоры, сладкий острый перец и морковь. Из зелени петрушка очень желательно, розмарин по возможности и лучше свежий. У сушеного появляется настойчивый аромат хвои, а также сухое белое вино, немного, и растительное масло, в идеале оливковое. Начнем со осьминога. Чаще всего у нас в магазинах он заморожен. И это хорошо, так как мясо у этого моллюска довольно жесткое. И чтобы сделать свежего осьминога мягче, его либо отбивают, либо замораживают, затем разморозив при комнатной температуре. У меня чищенный осьминог, Поэтому что нужно, это только удалить клюв. Вырезав его. Морковь порежем крупно, кружочками или кусочками. Также крупно будем резать картофель. Это простая народная кухня, поэтому сохраняем традиционную нарезку. Нарежем четвертушками лук. и крупными дольками помидор. Он, кстати, совершенно не обязательный ингредиент. Как и сладкий перец, который, очистив от плодоножки и семечек, нарежем крупными кусками. Если вы хотите больше вкуса осьминога, то эти овощи можно не добавлять. А если необходимо убрать излишний вкус моллюска, он напоминает вкус кальмара, то они просто необходимы. Зелень петрушки без черешков нарубим мы будем ее тушить так что размер не так важен тем более что у нас блюдо рыбацкой кухни чеснок нарежем дольками как видите все крупно и все быстро лук морковь и главное картофель сдобрим парой ложек оливкового масла перемешаем они будут запекаться с самого начала и отдельно также сдобрим маслом перец, помидоры, чеснок и петрушку. Перемешаем, чтобы масло покрыло все кусочки овощей. Острый перец кладите в блюдо целиком, если хотите, он не обязателен. А также добавим листики свежего розмарина. Сотейник или жаропрочную посуду, способную все это вместить, смажем маслом. выложим сначала осьминога. Он даст достаточно жидкости, кстати соленой. По сути он состоит из белка и соленой воды. Чаще всего его и не солят вовсе. Сверху присыпем овощами в масле. Картофель, лук, морковь. Закроем плотно крышкой или фольгой. И отправим в духовку на 1 час при температуре 200 градусов. Затем вынем из духовки. Добавим остальные овощи. А осьминога поднимем наверх. Крупно нарежем. По одному два щупальца в куске. Распределим равномерно. Добавим вино. Поливаем наш натюрморт. Оно поможет избавиться от излишнего привкуса морепродуктов. И снова накроем фольгу. Теперь будем запекать при той же температуре 40 минут. За 10 минут снимем фольгу, чтобы все зарумянилось. Вот такая красота получилась. Попробуйте на соль. Как правило, нет необходимости досаливать. Как я говорил, в осьминоге много естественной соли но я все же присолю и перемешаю. Подают или в посуде, в которой готовили, или порционно. Как видите, очень много своего сока. Мы не доливали воду. Да и овощей было не так много. Он очень вкусный и непередаваемый. Вкус чистого моря, вкус солнечного побережья, вкус Хорватии. Картофель напитался им. Если не добавлять помидоры и перец, он будет менее гладким, но более насыщенным вкусом хоботницы. Так хорваты называют осьминога. Добр тек или приятного аппетита! А вам спасибо за просмотр. Ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!